тоже явный показательный результат, кто хочет быстро увидеть, как работают бальзамы. Потому что часть людей анализы, диагностику проходит документально, а меня 7 лет беспокоил кашель, но врачи диагноз не ставили, ничего не находили, и я с этим смирилась, и по утрам, только по утрам. И когда я узнала о бальзамах, я сатирик со стажем, я просто верила, люди этим занялись серьезно. Я не вникала в состав, просто взяла и стала на второй день пить, как мне порекомендовали. Первую неделю кашель исчез, через 2 недели обострение немножко прошло. И вот полгода я кушаю этот бальзам каждый день. Спасибо огромное, все симптомы исчезли. Я очень счастлива и всем желаю счастья.